Мы оказываем услугу цветы для тебя и знаем, что у вас сегодня праздник, прекрасный юбилей. И вот эти цветы для вас. Спасибо. Звонили нам и заказали. И как вы думаете, от кого? От кого? Ну, звонили откуда? Не отсюда. С Кишинева? Ну, я думаю, с Кишинева. Кто-то, кто уважает вас? В коллективе уважают, и на работе, и дома, и... И как я поняла, да, они уважают, любят вас. И очень рады, что работаете вместе. Значит, девчата, мои девчата, коллеги. Они имеют для вас поздравления. С юбилеем поздравляем и хотим от души пожелать, чтобы солнце, луна и все звезды в мирном небе могли вам сиять. Любовь, уважение, признание, заслуженное честным трудом. О долге вы помните прежде, о личных удобствах потом. Вас знают как верного друга, готового на помощь прийти, готового жертвовать многим, чтобы только беду отвести. Любимой и любящей мамой, нежной и верной женой, в вечных заботах, тревогах, никто вас не знает иной. С присущим одной вам упорством решали большие дела. За смелость, за ваше терпение, почет вам и честь, и хвала. С уважением от женского коллектива. Очень мне приятно за поздравление. И, конечно, я даже не ожидала. Я, конечно, еще поздравления ожидаю от других-то и подумала, что, может, это девочки с города, но это еще до вечера далеко, еще все впереди. Спасибо моему коллективу, спасибо девочкам, спасибо всем за поздравления. Я очень рада. Цветы – это моя жизнь. Спасибо большое. Вам спасибо большое. Дорогая наша Валентина Константиновна, от всего сердца мы вас поздравляем с этим знаменательным днем. Желаем вам прекрасных дней, чудесных лет, добра, успеха, процветания. Пусть будет радостью букет, и все исполнятся желания. Пусть лепестками алых роз жизнь все дороги осыпает. Надежд, улыбок, сладких грез, и сердце пусть от счастья тает. Пусть будет на душе светло, мечта манит и окрыляет. И пусть домашнее тепло всегда уютом окружает. Спасибо. Поздравляю. Большое. Спасибо. Большое-большое спасибо. Спасибо, спасибо, девочки. Спасибо вам за все. За ваши поздравления, за внимание. И вас люблю и уважаю тоже. Спасибо большое вам тоже. Я недолго у вас работаю, но очень вас люблю, ценю. Спасибо вам за все. Спасибо, спасибо и большое. И чтобы вы были жить здоровье. Дай Бог всем здоровья и счастья, удачи. Не спрашивают, сколько лет у женщины. Она всегда красива, молода. Хоть сединой с морщинками отмечены так незаметно пролетевшие года. Все было в них, застой и перемены. А ты живешь характером светла. Пережила невзгоды, перемены. Двоих детей на ноги подняла. Что же пожелать еще от всей души от нас? Живи, работай, не болей, чтоб встретить сотый юбилей. Валентина Костина, счастья, здоровья тебе. Всего-всего, чего желаешь. С тобой очень интересно работать. Много лет я работал с тобой, очень много. Поэтому я мог только пожелать хорошие, хорошие, хорошие. Плохого ничего и плохого ничего не замечал. Так, держать дальше. Спасибо. Желаю тебе всего зеленого. И в кармане, и на работе, и везде. И на дороге. Спасибо. Спасибо. Скажите, пожалуйста, как вам работается? Коллектив очень хороший, работается очень хорошо у нас. Тяжелая финансовая ситуация у нас, но мы стараемся, двигаемся, веселые, жизнерадостные, силы у нас есть. Немножко нас подводят наши плательщики, но ничего, все вперед.
И таким же, я пользуюсь таким же, хочу поздравить тоже и коллектив с этим праздником, с профессиональным праздником же коммунального хозяйства. И пожелать коллективу только всего самого наилучшего, и чтобы все было в душе надежда, надежда, вперед. И только с этим мы живем. Это такой наш коллектив. И все, все, что есть у нас, это все от нас исходит. Так что каждый себе желает, что нужна работа, нужны средства существования, вот и нас, нас это и держит. Я пожелаю вам ваш праздник, чтобы у вас была радость на душе и желание, что у нас будет еще лучше, не будет задолженности по зарплате, и у нас будет все хорошо. Постараемся, чтобы коллектив у нас был крепкий дальше. Хотя, ну, есть у нас разные нюансы, но мы на это не обращаем внимания. Идем вперед и только вперед. И спасибо вам за ваш труд тоже. Спасибо за поздравления. Я очень рада. Для меня это большой сюрприз. Спасибо большое. Флор де лилияк, мяя дус ла праг, ши парфумул лор са штии ка пъне, астез ну а диспарут. Флор де лилияк, мнеш ла фел де драг, кам прима клипа, кънд абя не-ам куноскут. Când abia ne-am cunoscut.